И это самое еще помощницу прислать свою. сейчас решим мы не родственники сразу говорю у не фамилия поможет не <голоса> <Сейчас. голоса> <Что? голоса> вот я был недавно в эстонии в эстонии значит и там Совете национальной безопасности и обороны у них там знаете, сколько 6 человек у нас 600 только оборонная безопасность в эстонии не лучше чем у нас на три порядка Ирина, добрый день. Я сейчас нахожусь на форуме волонтеров в гостинице Хаят, значит, ой, Хилтон, Хилтон, значит. И мне здесь говорят, что мне говорят, что ты вчера заявляла про то, что будут внесены шесть законопроектов по регулированию движения волонтерства. А только раз собрались волонтеры и благотворители, может, имеет смысл помощника прислать, чтобы он выступил, вот, рассказал. Здесь человек 80, 50, да? А, пресса, ну, неправильно, нет, да, неправильная нет, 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 нет правильно, Я сказала следующее. Это не касается вопроса о спора денег, что мы сейчас определяем вопрос. Вот как... А -га. А -га. Понял. Понял. А у тебя есть помощник, который занимается, чтобы я моего помощника направил? Ну, чтобы вместе синергический эффект получить. Так я могу даже, если хочешь, я, я сейчас по телефону ставлю, могу зайти в зал, включить микрофон, ну, там, через 8 сейчас. Давай, все, все свои волонтеры. А, Хилтон, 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 Хилтон. Это вот на, просп... на бульваре когда... сейчас скажи это три слова, людям будет приятно. Вот. Пожалуйста. Да. Можно? Да, а, дорогие волонтеры, дорогие волонтеры, по-перше, дуже дякуємо вам за вашу работу. Подруга, друге Що стосується підтримки волонтерського руху, потребує вдосконалення. І от зараз наступного тижня буде внесено шість законопроєктів, які напрацьовані, зокрема, і волонтерською і істерства або вони стосуються власне в нього підтримки армії і в цьому контексті ну, косвіна і підтримка волонтерів, які цьому допомагають. Зокрема, там вдосконалення тендерних закупівель і вдосконалення там. Роботи по підтримці армії, готування солдатів, таке все інше. Але нам потрібно напрацювати закони, і про це я говорила і на ефірі, в тому числі щодо захисту спеціального волонтерів, наприклад, якщо волонтер загинув на фронті або мав якісь поранення, так само, як і військові медики. От тобто, над цим з Антоном Гранченко ми готові разом з вами в тому числі. Спасибо, спасибо, а, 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 Все. А, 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 все. А, просто, как все обычно, знаешь, у нас, ребята, лучше всегда сказать, как оно есть, потому что каждый может себе домысливать, что будет. Спасибо большое. А вы скажете, все. Что такое Да. Не а не все. Да. Спасибо. Я сегодня с тобой свяжусь по тому вопросу, что мы вчера обсуждали. Здесь да. Просто всего просто хорошего. Все, ребята, я должен ехать. Да. Судьи суд не вопрос. ждать да. не будут. Всего, всего хорошего.